Привет! В этом видео мы поговорим про профессию СММщика. Кто это такие, чем они занимаются и как стать специалистом в СММ. Представь, что ты встаешь рано утром где-то на Бали, наливаешь чашечку кофе и идешь окунуться в бассейн, или заводишь свой байк и отправляешься на прогулку по рисовым полям. Обычно именно так блогеры описывают эту цифровую профессию. Путешествия, свобода и много денег. Да, этот результат достижим, но не все так просто. SMM – это Social Media Marketing, а специалист по SMM – это человек, который помогает продвигать бизнес своих клиентов в социальных сетях. Можно работать с агентствами, напрямую с клиентами или продвигать свой собственный аккаунт. О том, как стать лидером мнений и развивать свой собственный бренд, мы поговорим в одном из следующих видео. А сейчас мы сфокусируемся именно на работе, которая подойдет новичкам и людям без опыта. Это работа в агентстве. Да, действительно, хорошие СММщики могут работать из любой точки мира. Присутствие в офисе для них не обязательно. Как стать СММ-специалистом? В цифровых профессиях редко смотрят на диплом. И обычно есть два пути – устроиться сразу на начальную позицию или пройти обучение. Вы меня спросите, а как это работать без образования? Когда я только начинал, лет 15 назад, не было еще ни СММщиков, ни таргетологов, даже копирайтеров не было. Текст на сайты писали веб-мастера. Это были такие мастера на все руки, которые делали сайт под ключ от и до. Они рисовали дизайн, верстали, программировали и даже как-то оптимизировали и продвигали его в поиске. На веб-мастеров нигде не учили, а те, кто хотел связать свое будущее с интернетом, получить современную профессию, шли в университет, на граф-дизайн или на программирование. Я получил классическое образование графического дизайнера. 6 лет мы обучались живописи, рисунку и даже лепке. Нам преподавали историю, философию, психологию и экономику. Но выйдя на рынок труда, оказалось, что большинство моих начальников никак с гуманитарными науками не связаны. У меня были арт-директора, инженеры, химики и юристы. И даже был один профессиональный трубопрокатчик. Оказалось, что профильное образование и диплом особо не нужны. Главное – желание и упорство. Но профессии дизайнера и СММ в этом плане отличаются. В одном из прошлых видео я рассказывал, как стать дизайнером, и основной совет был такой: надо устроиться на начальную позицию и получить практический опыт. Действительно, дизайнера судят по условной красоте работ. Можно взять за основу работу на Behance, переделать ее со своим контентом, и начальная позиция твоя. Дальше тебе дают все материалы, все исходники, и ты видишь, как делают профессионалы, и быстро растешь. Как профессионально, так и по зарплате. С SMM так не получится. Никто не даст новому специалисту доступ к аккаунтам клиентов, статистике и аналитике. Максимум попросят помогать искать картинки и переписывать тексты. Для хорошего старта в этой профессии нужно образование. Нужно понимать, как разрабатывать стратегию, как придумывать идеи для креатива, как писать задания для дизайнеров и фотографов, как все это продвигать через рекламные кабинеты и работать с сообществом, прежде всего с негативом. У меня лично к онлайн-образованию большие вопросы. Чаще всего информацию, которую дают на курсах, можно найти в интернете. В интернете есть все. Эти курсы всего лишь собирают, структурируют и красиво упаковывают контент. Но интернет просто перегружен всяким шлаком. Допустим, я хочу найти инструкцию, как сварить яйцо. Я каждый раз забываю, надо его класть в холодную воду или в кипящую. Очевидно, что в интернете есть нужная мне статья. Но в топе поиска будут огромные трактаты, на 95% состоящие из воды. Вроде истории яиц и всех возможных блюд из них. Так работает поиск. Чтобы получить высокую позицию в выдаче, нужно написать самую подробную статью, много раз упомянув ключевое слово. У меня на это времени не было, и я стал выбирать курсы. На Skillbox я обжегся. Там были известные специалисты, лидеры рынка, но оказалось, что они не умеют рассказывать про свою профессию и не готовятся к занятиям. Там преподаватель – это опытный сотрудник компании, который открывает очень краткую презентацию и на ходу пытается развить тему. Смотрела я это на двойной скорости и то с трудом. Может, мне просто так не повезло. Но, кстати, после моего обзора курса Skillbox исчез, все, его больше нет. Теперь я выбрал конкурентов Skillbox – нетологию. И сразу скажу, что я был приятно удивлен. Для начала я расскажу вам, что такое нетология и как она появилась. Это очень воодушевляющая история. 3 самые известные онлайн-школы – это Skillbox, Geekbrains и Netologia Group.
Нетология Групп самая богатая из всех и уже 3 года входит в список 20 самых дорогих компаний Рунета. Она объединяет в себя 4 направления. Это Foxford, обучение детей и подготовка к экзаменам, сама нетология, EdMarket – это школа, в которой учат делать другие школы, и Вордика – это обучение английскому языку. А все началось с Максима Спиридонова, обычного радиодиджея. В какой-то момент он решил завести полезные знакомства с руководителями крупных российских компаний. Достучаться к ним по официальным каналам было невозможно. Зато они с легкостью шли на контакт ради интервью. Так появился один из первых российских подкастов «Рунетология». Интервью проходили по скайпу, но у них была своя фишка. Звук писался с обоих сторон и сводился звукорежиссером. В итоге качество было отличное. За счет этого и маленькой хитрости с публикацией текстовых версий Forbes подкаст взлетел, а Максим познакомился с самыми влиятельными людьми Рунета. И вот, в 2011 году вместе с женой Максим создал курсы «Нетология». Сначала в проект вложились венчурные фонды, инвестиции составили более 10 миллионов долларов, а потом и 40% акций выкупили структура Алексея Мордашова. Это олигарх, владеющий Северсталью. Диджей пришел к успеху и впоследствии даже написал книгу «Стартап на миллиард. Пошаговое руководство по созданию диджитал-бизнеса». Ссылка будет в описании. Ну а теперь давайте перейдем к самому курсу. Курс называется SMM Manager, и лендинг его оформлен по всем канонам. Скидка в 35%, ограниченная по времени. Возможность оплачивать частями, а еще и зарплату обещают до 200 тысяч рублей. Короче, всячески мотивируют и подталкивают. Я всегда отношусь к такому с настороженностью. Если тебя так завлекают, то что-то там нечисто. Но, к сожалению, сейчас везде применяют эти технологии. Вот даже на букинге пытаешься забронировать отель, и тебя каждую минуту торопят, показывают номера, которые уже забронировали, показывают, что номер 1 остался. Короче, создают ажиотаж, ведущий к быстрой покупке. Поэтому в этот момент стоит остановиться и все еще раз хорошо обдумать, не фокусируясь на скидках. Но для себя я уже все четко решил, курс мне нужен. Во-первых, из-за коронакризиса я решил не полагаться на мой основной источник дохода. Это проектирование сайтов и приложений. Ну и, конечно, очень хотелось для вас записать новый обзор. Первое, на что я обратил внимание, это качество подачи материала. Тут разница со скиллбоксом разительна. Преподаватели снимают с 2 камер, звук очень хороший, с петлички. Сразу видно, что ребята постарались. Преподаватель говорит четко, не запинаясь, не повторяясь, при этом он даже не читает текст бумажки. Конечно, многие скажут, главная информация. Но как мы уже с вами говорили, теоретически вся информация уже есть в свободном доступе в интернете. Онлайн-школы ее просто собирают, структурируют и упаковывают. Это фактически главная функция. И очень приятно, когда они ее сделали хорошо. Второе. Курс состоит из заранее записанных видео, домашних заданий и еженедельных воркшопов. Для обучения очень важна обратная связь. И обычно на курсах есть только домашние задания, которые проверяют и комментируют некие кураторы. Я сам видел, как этих кураторов набирают на работу. Могут попросить поучаствовать лучших учеников курса или просто людей, которые хорошо умеют общаться. Но нам-то хочется получить информацию с первых рук от специалистов, от преподавателей. И Нетология сделала воркшопы, а они же вебинары, на которых преподаватель отвечает на вопросы. Третье. Видеолекции выкладываются постепенно. Нельзя все посмотреть за один день, как на скиллбоксе. Это позволяет сфокусироваться на конкретной теме. Когда все видео доступны сразу, начинаешь смотреть самое интересное и теряется изначальная структура. В Нетологии все поэтапно. Вначале лекция, это несколько коротких видео по теме, потом воркшоп с ответами на вопросы и домашнее задание. К каждой лекции прилагается много дополнительной информации для самостоятельного изучения. Это ссылки на статьи, книги, списки веб-сервисов, инструментов SMM-щика. Курс по SMM подойдет как новичкам, так и владельцам небольшого бизнеса и специалистам смежных профессий. Это как раз про меня. Подписывайтесь, и через год мы посмотрим, помогли ли эти курсы мне развить свой персональный бренд. Ссылка на курс будет в описании к этому видео. Спасибо за просмотр, делитесь ссылкой на это видео с друзьями и всем пока!